Есть официальная позиция и официальные цифры, которые показывают Министерство обороны по ребятам, воинам нашим, нашим патриотам, защитникам, которые были, скажем так, взяты во время боя там, в районе аэропорта. Цифра к вечеру была 16 человек, но мы понимаем, что там несколько десятков наших ребят. И есть еще наши воины, которые находятся до сих пор на территории Донецкого аэропорта. Они еще в оборонных позициях, то есть идет бой до сих пор. И фактически там удерживается ряд точек высота на территории аэропорта. И то, что вы обсуждаете, о чем вы говорите, я думаю, что это тоже такой спецпроект потому что нужно всегда задать вопрос, кому это выгодно. То есть нам, нам, Украине невыгодно, чтобы на нашей территории погибали мирные граждане. Мы хотим, чтобы эта территория оставалась территорией нашего государства, чтобы эта территория вернулась в ЛОНО. И Минские договоренности, которые мы фактически подтверждаем постоянно, они об этом и говорят. И э, нам восстанавливает Донбасс. нам это все в конце концов э, поднимать. И те люди, которые погибают сейчас, это наши граждане, это люди, которых мы будем защищать. Поэтому этот взрыв, скорее всего, что это, конечно, провокация. Юрий, я знаете, еще вас еще хотела запротаты. ДНР Заявили про те, що вони забрали з-під уламків українських воїнів і вони вже в них полонені, так? Але очевидно, що Ну, вони всі більш-менш цілі на відео, так? очевидно, що там лишилися і поранені, і загиблі. Чи є у вас інформація про це якась? Наша Е ранені наші воїни знаходяться в низьких лікарнях Донецька. Сейчас офицеры Министерства обороны Украины ведут переговоры. Но переговоры ведутся со вчерашнего дня. Сегодня были забраны тела ребят, души которых уже на небе, наших граждан, защитников аэропорта. И нескольких человек отдали наших заложников родственникам. Мы также э, ждем, что и другие ребята будут э, освобождены. Кроме этого, мы в процессе этапа большого освобождения мы к этому готовимся и мы делаем все, чтобы забирать э, оставшихся ребят, которые находятся там на территории так называемых самопровозглашенных республик. Мы со своей стороны слово держим и надеемся, что э, те э, представители, которые ведут переговоры с, укра с украинской стороной будут держать свое слово. Але все таки де гарантии, что под уламками аэропорту э, не лишилися живі люди? Если это так, то ну, есть такая информация, что там есть еще ребята и э, вышли группы туда в сторону аэропорта. Я не все могу говорить, опять же, с целью э, сохранения жизни этим людям. Но мы будем бороться до конца для того, чтобы этих ребят освободить.